Ваш партнер не дает спать ни вам, ни себе, пугает по ночам, что у него останавливается дыхание, и вы переживаете за него. А может быть, он утром просыпается, жалуется на головную боль, потому что раздражен, не выспался и не отдохнул. Здравствуйте! Сегодня я с вами Вероника Лобанок, и это подкаст о здоровье, и поговорим о такой проблеме, как храп. Часто храп воспринимают как банальную какую-то досадную привычку, но на самом деле за этой темой, за храпом скрываются иногда серьезные проблемы. Сегодня у нас в гостях замечательный специалист, врач, оториноларинголог Кристина, и мы сегодня поговорим на эту тему.